Всем привет! Вы на канале Лисички и сестрочки". Сегодня мы решили снять самый популярный челлендж, это йога челлендж. А с правила этого, суть этого, суть этого челленджа и правила этого челленджа, правила этого челленджа, это первое, то, что нам надо, это найти в интернете рисунки челленджа йога и скачать. Да, но мы и уже... Не по стали... пять рисунков мы решили не по 10, а по 5 попасть. Вот и... Второй, нам надо потом их показывать своему сопернику и чтобы он их сделал. И потом так продолжается. А суть этого челленджа, кто получается не сможет сделать такое-то такое упражнение, упражнение, упражнение. Да, то баткому-то то... Не, просто мы поставим балл, кто сделает, то тому балл, кто не сделает, тому балл. А в конце у нас есть свои... свои правила, которые мы сами составили. Мы их не сказали, мы скажем в конце. И давайте начнем. Итак, мы начнем. Кто первый будет начать, мы сейчас спорим на сульфа. Мы даже оделись в такую спортивную одежду. Я одела такие шорты и такой вот футболочку. А я одела такой свитер и лосины и носки, чтобы было удобно. Да, у меня вот такие носки мятные. Так, так, давай на сульфа. Так. Сульфа. Ха. Я первый. Вот я должна сделать вот такое упражнение. Так. Все это, наверное, не видно. Вот, вот такое упражнение. Правильно она сделала или нет? Мне кажется, она все сделала правильно. Молодец. Тебе балл засчитывают. Сейчас я напишу. Мы продолжаем. Вот, а следующее движение я показываю. Так, первое у меня вот такое вот движение. Ты что, Ну, это легко. Вот такое движение. Мне кажется, далеко, потому что я э, что я делала уже. <сёк> давай. <сёк> Не так, смотри. А. Должна... Давай делай быстрее. <сёк> ну, можно ну, <это> поднимай. <сёк> ну, давай, <сёк> что-то а, нормально. И спину ровно держи. Да как? выключила, сейчас скручу защиту. Короче, короче Софи не защитался. Я не могу так сделать. Я не виновата. Это вообще легко. Даже я только что показала Софи, как это делать. Давайте покажу я, как это делать. Вот так вот, короче, садишься на жопу. Это кратце. Да. И просто обокачиваешься. Да. Это же Я же, я не знаю, правда Правильно мы делаем Теперь нужно себе... Вот хотя так будет нормально, мне кажется. Двигайся вот такое вот упражнение. О, у меня тоже такое есть. Ну ладно. А не, у меня такое нет. Вот. Какое вот. упражнение. Я решил... Я, я такое видел, но я решил, что это будет легко. Итак, какой там... Ну, держи. Ага. Ага, давай еще А выше, правда, нужна ногу. Ну, она такая большая. Покажите, когда ги ты сделается. Мама! Это жесть. Мама! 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 Ладно, так тоже пойдем, давай Ой. дальше. Это же просто. Следующее упражнение У тебя вот такое Сейчас. Боёк, да, Это так. вот. Балалёк, макарон. Ты Это легко, смотри. Вот, достали машину. Так, давайте. Вот, а, София, вот такое вот упражнение. Да. Вот, наверное... Вот. Давай тянуть. Ногу ногу ровно держи! Это нога, да, Эт, ровно Давай. Стань ровно! Стань, руку туда опусти. Ровно, чтобы нога вот руку отпускай. Вот, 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 Это как, вот, твистер. твистер. Тебя, Подожди, бал? да я еще раз попробую. Последний чтобы... кончиком... <плодинка> раз. Я руку? Блин, ну я сейчас попробую сейчас. Сейчас хотя бы кончиком пальчика достань. О! Е! Хотя бы чуть-чуть и сразу встань. Вау! Ужас! Пока что 2 два. Нет, это вообще не интересно. Короче, если с первого раза ничего не то с третьего раза ничего не получается, так что не засчитывайте. Даже, Даже я ужас. Я тебе еще ножки поготовлю. Я тоже? Я тебе вот Да, на ноги, ноги, он Да, на твою. все проверить. Твою попу даже не видно. Подожди, подожди. Подожди, тебя видно? <возможно> вот, правильно, я не знаю. Наверное, мне кажется, правильно. Ой, правильно. Кажется... <возможно> да, правильно. Где вот. Итак, следующая, оказывается, получилась так, что у меня попалась такая же поза. Ты как другая девушка. Да. Вот так вот. Только у меня тут прям вот ровно, а она там лежала как бы... не, Еще вставать ровно Mm -hmm. Это правильно. Я тебе ставлю бал. ты мне не поставила бал. Ой, был... Вот, я поставила бал. Да. Давай, Карине нужно сделать вот такой вот. Бал. Ты мы с тобой, когда тренировались, мы с тобой так -то делали. Да, делать. но не так. так Как там? Правильно, молодец, все, вставай. О, очень легко. Да, я знаю. Мне тут видно, Саша? не видно. Да. Это вообще легко, так что советую такое упражнение делать каждый день. Так как я не делаю устро-зарядку иногда, мне это нужно. И Софи пиво подается такая и да. Давай! Вот такая вот поза. Как щедро. Вот у Софии что-то получилось, но, ну, конечно, не так. Вот. Давай. Это вообще... Я, короче, не открыла, это вообще не похоже на ягу, правда, ну ладно. Ой, где видела такое. Что-то я не понимаю, как это делать. Ну, показывай, давай. Сейчас смотри, вот такая вот поза. Вот такая вот поза, так. на вот она видишь? Вот. Я так попробую сделать. Так. Все, я поняла. Она держит. Проверьте сами. Правильно. О! Это вы знаете, вот это вот вообще, упражнение не, не тяжелый, но не тяжелый, когда и делаешь. Фу, даже это Давай Так. А ты не еще. Итак, а следующая поза для Софии. Я сейчас покажу, какая. Это вот такая поза. Я на это типа была. Ты, ты мне уже не хотела, я такой. Вот такая поза только тут мужик и там была женщина.

Тогда поставлю бы. если не сделаешь, не поставлю. Ну так? Да. Еще раз. Не защита с волшебью, нога вот так вот висит, а вот так. Ну что я же делаю? Как это? Что? Давай делай. делай. Вон конец, кстати. Это же Мы устали. А -а -а. я... Все, я тебе уже доделаю. Итак, получился такой вот йога челлендж. А мы придумали правила. Кто выиграет тому печенька? Нет, нет, А, нет, то, а, тот, кто проиграет, а, тот а, должен сделать все, все... и соперник когда вы свои да. Но получились такие результаты 5-5. Мы такие вот, значит, гибкие. Но некоторые движения, конечно, у нас не получались. Но, э, все равно но мы все равно ставили баллы, и мы пытались это делать, и у нас получалось. И вот, получилось такие вот такие вот результаты. Да. И, конечно же, мы не будем вам показывать печеньку, потому что мы сейчас все равно будем пить чай. Покажи печеньку одну, чтобы они верили нам. Вот. София принесет. Вот у нас есть такая печенька овсяная. Все равно мы съедим, потому что мы победили. Если бы кто не победил. Нас... Да, не а, как раз таки осталось две печеньки. И кто бы не победил, кто бы ты съел. Мы обожаем Софи такие печеньки, потому что они очень вкусные. Просто овсяные. Это наши вот. А я буду В конце мы решили сделать такое движение, которое нам больше всего понравилось. София, вот София которая мне показывала движение. Я должна такое сделать, которое мне понравилось. И которое я показывала Софи, которое ей понравилось, она может сделать. И сейчас мы сделаем такие движения. Итак, Софи понравилось вот такое движение в моем телефоне. А Карине понравилось вот такое вот движение в моем телефоне. Потому что эти движения самые легкие. Да, логично да. вообще. Мы решили, что София будет выполнять первое. Это еще раз повторяет вот такое выдвижение движение. Челлендж, наверное, все этого ждут, мне кажется, потому что вам, наверное, понравилось, как мы ржали на йога-челлендж, наверное, а на планке челлендж мне кажется, мы еще больше будем ржать. И поэтому мы, еще не придумали, как, где мы будем делать это, какие вопросы мы будем задавать, когда мы будем это делать. И вот так вот, пока что мы будем придумывать, а вы пока что ждите, ждите этого видео. И, И на этом, этом все. Это был челлендж-йога. Подписывайтесь это... на наш канал, ставьте лайки, пишите комментарии. И всем пока! пока.